Так, девочки, всем привет! С вами снова я, Надя. И ура! Мы не купили планшет. Сейчас я на нем сижу и смотрю видео Аллы Семеновой, что я возьму с собой в грязь. Вот у мой маленький планшет. Вот это он вот так, от такой вот фирмы, да, вы видите, отвечивает. Вот он тут лаковый, на нем уже надела на пленку, вы видите, так, вот, потому что я заряжаю у меня на зарядку строконила, потому что я на нем вчера всю ночь сидела в твиттере, потому что, о мой бог, просто ужас. Также я на нем сидела, вот у меня включился в ночной режим, а, просто я обожаю, вот он так выглядит, вот такой вот он. Это будет такой маленький обзор, сейчас я вот это вот видео досмотрю. А, мне осталось все досмотреть, и будет более подробный, а, так, более подробное видео про коробочку, про егошню, что а, с ним идет. Да, мне подключили на него а, бесплатный... А, бесплатный интернет. И вот сейчас я сидела в интернете всю ночь бесплатно и ВКонтакте. ВКонтакте. Сейчас я зайду в Твиттер. Если получится, с у меня зайти в Твиттер. Вот. Я надеюсь, что получится, потому что я никуда не записала э, мой пароль и логин. Вот. Логин-то я помню, вот пароль. Пароль я не уверена, что я его вспомню. Вот. Сейчас смотрю видео. Он опять мне включился в ночной режим. Вот. И поскольку мне чехол не купили, потому что не потому что у нас не было денег, а потому что для этого планшета нужен определенный чехол. То есть чехлы, которые продаются у нас в городе Кирове, они все малы, то есть они все не подходят к этому планшету, потому что у него диаметр, диаметр 9 и 7, то есть ширина 9 и в общем так. Это был такой мини краткий сейчас посмотрю видео и... и, начну снимать более подробное видео, что же у меня в нем есть. Итак, всем пока, спасибо за просмотр. И сейчас э, минут через 5, наверное, 5, ну 5-10 минут ждите мое видео более продол по подробному мой планшет. Всем пока, подписывайтесь на мой, на мой канал, оставляйте комментарии внизу, ставьте пальчик вверх, добавляйте в угры. Всем пока, спасибо за внимание и за просмотр.